благочестие и грех ни в одной литературе, ни у одного, ни у Ленина, ни у Маркса, ни у Гегеля, ни у Фрейда, ни у одного, ни у Платона, ни у Сократа нету объяснений, что является благочестием, а что является грехом. Но все религии мира, все абсолютно, даже самые тотемные религии будут описывать, что является грехом и что является чем? Благочестием. Таким образом, понятие добра и зла приходит к нам не из философии материалистов, разных идеологов, а исключительно из религиозных писаний и религиозных представлений, которые могут выразиться, эти писания, в традициях, в разных обычаях и так далее. И также в самих писаниях, оставшихся в устной народной культуре или в письменных литературных памятниках. Итак, нигде вы не найдете объяснения, что такое грех и что такое благочестие, кроме как в религиозных источниках, которые могут быть выражены, еще раз говорю, в культурных традициях, в разных обычаях, могут передаваться в устной форме, в виде всяких поговорок, разных там афоризмов, либо в литературных памятниках. Ни одна, ни математика, ни физика ничего вам не скажет, что грех, а что благочестие. Ни один философ, он измышляет, это грех, это благочестие, измышление называется. Измышление значит спекуляция. Спекулять это значит измышлять. Вот, мне кажется вот так, а мне кажется вот так. Один пишет истина в вине, другой пишет истина в табаке, третьи говорят истина в кофе, другие в сникерсе, в тефале, счастье в тефале, в равенте. Кто что какой-то чушь болтает. Другие говорят истина в детях, истина в женах, истина в семье, семь и я. Всякую чушь несут. Истина это Бог. Поклоняется лишь мне одному. Просто он об этом что? Не знает. Он лишен знания. Поэтому мы видим Аллах, Христос, там такие свидетели Иеговы, свидетели пирожков, свидетели всяких там предложенных продуктов, свидетели Кришны, свидетели там Рамы, свидетели кого угодно. Будды и все их свидетели, адвентисты 7-го дня, значит есть адвентисты 6-го дня, 5-го, 4-го, 3-го, 1-го и так далее. Всякая мура, Лука, Мефодий, там, Откуда такое разнообразие порождается всяких представлений? Из спекуляций. Почему? Потому что это наиболее подходящее моему представлению, которое я сформировал в уме в соответствии со своей прошлой греховной и благочестивой какой? Материальной деятельностью. Для меня удобнее эта философия, для меня удобнее вот такой Бог, мне больше приятен такой философский подход к природе вещей и так далее. Мне удобно. Итак, это называется невежество.